Итак, как же разжечь костер? Или, допустим, вы нашли буржуйку. Для начала нужны дрова. Вот так вот они у нас тут выглядят. Древесина или дрова. Одно и то же, в принципе. Ну и чтобы буржуйку разжечь, просто подкидываем сюда дрова. Тут видно, какую клавишу нужно нажимать, и показывает, насколько заполнилась наша буржуйка. Разжигаем, нажимаем на спичках правую кнопку мыши и выбираем разжечь костер. Так, сейчас должно. Ну и нужно следить, естественно, чтобы состояние буржуйки было, чтобы оно не потухло. Ну, а если просто костер, то опять же вам нужны дрова при себе иметь постоянно. К примеру, можно, если в каком-то месте находим, можно найти ящики, разбить их, из них также выпадает древесина, которую можно использовать или собирать в лесу. Чтобы разжечь костер в любом месте, заходим в управление, смотрим, на какую клавишу у нас выставлено развести костер. Вот у меня на русскую букву П. Нажимаем нужную кнопку. Нужно быть, чтобы ветер не попадал. В этом случае только он может развести костер. Нажимаем, происходит какая-то, в общем-то, возня. Опять же, анимация срабатывает. И вот он перед нами появляется костер. Ну и, в общем-то, точно так же выбираем спички нашей правой кнопкой мыши, разжигаем костер. Давай же. Также он разжигается при условии, что нет сильного ветра, или мы находимся внутри какого-то помещения. Подписывайтесь на канал, нажимайте палец вверх, смотрите другие видео по этой модификации. Спасибо за внимание.